Здесь все так жестокие друг другу. И ненависть идет, циркулирует по естественному кругу, природному кругу. Каждый живет друг друга, глядит на нижнего. Это так жестоко и несправедливо. Что же будет дальше с нашей планетой? Сюда свозят все ядерные отходы со всего цивилизованного мира. И я один пытаюсь кричать, как голос во тьме, о том, что происходит в моей стране. Давай просто выйдем утром на улицу, снег будет, светлый тень, яркое солнце. Мы с тобой сольемся в поцелуе, ксанакс на языке твоем. Мне не нужно, мне. Дальше мы пойдем рисовать на серых, очень грязных стенах пейзажи из Венеции, Италии. Мы будем рисовать вдвоем с тобой, дорогая, простые пейзажи, море, небо, птиц и радугу. Никто не скажет нам плохого слова, ни никто не вызовет ментовку, потому что это будет наш город. Город для будущих туристов, чтобы поднять экономику, чтобы поднять престиж нашей страны. Мы просто вместе с самой смерти занимаемся любовью ночью. Каждую ночь я облизываю тебя всю с ног до головы, словно леденец, и нет места на твоем теле свободного от засосов, от поцелуев моих. Они думают, что это побои, а их купцы, они не знают, не видели настоящей боли. Наши губы сводит от поцелуев, и даже ты. Да, сейчас я так одинок, но придет тот год. Может, после смерти у меня будут друзья, и будет любовь моя взаимной. Мы просто будем спокойно созидать пейзажи, легкие пейзажи, мелками на специальных тротуарах и плитках, покрытые стеклами и подсветкой. И люди будут счастливы в этих городах, люди будут счастливы жить и встречать свою старость.
и целоваться на фоне моих пейзажей, целоваться на фоне моих пейзажей. Песенка.